Так, вот так начался наш ремонт. Все практически куплено. Вот обои, пожалуйста, куплены. Лежат. Один на покраску, другие на стену. Вот сейчас я грунтовала ту часть квартиры, потому что это уже прогрунтовано. Сделан, выведен свет. Очень долго ругались, чтобы его вывести, потому что здесь, собственно, вот здесь темно, здесь будет спальня. И должно быть освещение. Муж не хотел его делать. Там будет здесь шкаф. Там у нас вход в наше маленькое убежище. Тут будет шкаф для одежды. В общем, вот прогрунтовано, стены очищены от белых обоев. Сейчас грунтовала потолок, видно. Тут немного покрашен уже потолок. Все переставлено в правую часть квартиры, потому что квартира из комнаты сделана в студию. Собственно, мы живем в правой части квартиры. Практически разобран шкаф. Там у нас кухня. Тут у нас сейчас спальня. Но это диван, это не кровать. Одежда с коридора, пожалуйста. Собственно, так и живем. Около 2 недель уже как. Скоро, надеюсь, хотя бы вот эту часть мы сделаем. А вот, кстати, сейчас покажу. Керамогранит купили, но его не видно какой он. Ну, вот он стоит. Огромный керамогранит, тяжеленный. Вот.